Она могла стать одной из лучших бюджеток под конец 2024 года, но не получилось. Недавно компания ROG Clash выкатила продолжение легендарной линейки R75, которая просто разорвала рынок этим летом. Знакомьтесь, RK R87 Pro, клавиатура TKL формата, на этот раз с вот таким роллером, который можно заменить на обычный Switch. Кстати, по свитчам здесь стоят новые RK Creamy, благодаря чему создается таппинг даже лучше, чем у прошлой версии. Также наши любимые китайцы постарались угодить абсолютно всем и поставили сюда даблшот по BT Keycap и Cherry профиля с кириллицей. Ну и по дефолту в этой клаве присутствует Gasket Mount строение, большое количество шумки и яркая RGB подсветка для настоящих геймеров. А также в комплект положили дополнительные кикапы и свечи, провод, пуллер и все. А, еще документацию. Короче, ссылочку на эту клавиатуру вы как всегда найдете в моем ТГ канале.